Михаил Григорьевич, я реагирую на то, что вы сказали, я тут несколько вещей записывал. Но я внимательно слушал ваше выступление и резюме по то, что у вас было на вашем одесском э, антикоррупционном форуме. Вы сейчас выступаете гораздо мягче. Я не понимаю. Вы сказали, что Кабмин возглавляет коррупцию. Э, сказали это бездоказательно, ясно, четко. Недвусмысленно. Очень доказательно. Давайте я скажу потом. Ну, очень скажете? доказательно. Очень ну, доказательно. И буду еще больше доказывать. И буду вообще... Господин президент. Я, я прошу, вас да, не боюсь. Что значит, что значит мягкого слова? Да, бандит Мартыненко ваш друг. Вы сказать. говорите как вот, в таких случаях? Нет, бандит... Вы так говорите? Что значит? Этим вы... не так со мной еще никто не разговаривал. Я с вами буду так разговаривать. А да, мне не вы... наплевать, как вы будете со мной разговаривать. Вы будете как с я наплевать вы... вам тогда. Артем Ильич, я, хам... я призыв Замолвать. В отличие от вас, у меня миллионов миллиардов нет. Я не для вас выступаю. Нет, я еще раз говорю. Мои миллиарды будет отвечать в другом месте. И у меня я за мои миллиарды еще раз я их искал. Поищите хорошие. Поищите хорошие. Всем всем приятно проводировало. Министр Первый разговор. Просто Михаил. Что? Я прошу вас. Арсен Борисович, можно без мата? Да, был Марк. Так, Арсений Петрович, я вас прошу. Я хочу закончить. И да, прошу вас по сути по <coughs> а не по комментариям и выступлениям. Прошу вас. Когда мы говорим про целый ряд вещей, которые были сказаны, конечно, приватизация, конечно, полная приватизация, в том числе и ОПЗ. В том числе и для того, чтобы сейчас максимально все ввести на белый свет и немедленно приватизировать весь ОПЗ. Только у меня вопрос. Вы своими действиями, господин Закашвили, препятствуете приватизации ОПЗ или нет? Я не собираюсь с вами сейчас Ура, ничего обсуждать, после, обсуждать, ваших обсуждать всего. после ваших разговоров. После ваших разговоров я буду с вами только спорить общественно. Я докажу, что вы вор лично. Я докажу, что действительно Кабмин возглавляет коррупцию. Я, я, никто, я никогда не позволю. У меня в отличие от вас денег нет, но зато у меня есть совесть и репутация. Нет, я не собираюсь, чтобы какой-то аваков, который проворовавшийся, который все знают, что работает на схемах сидит. разговаривал с обочинусь с таким тоном. Я еще, у меня больше информации нет. Я не согласен, не собираюсь, чтобы какой-то проворовавшийся медик, которого который вся страна знает, что он Бог, который все... Я не собираюсь, чтобы с я, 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 я закрываю заседание. Мерзавец. Флор, последняя. Вот. Да, вот. Да. И, да. вот. И, так, и, как ты будешь сидеть, и, потому да, что ты, вот, ты украдешь страну. Не не смотри, на смотри, на сталь, да. Ты будешь сидеть. Же, свою страну довел. Как есть из моей страны. А не Из моей страны я украду. Я реагирую на то, что вы сказали. Я тут несколько вещей записывал. Но я внимательно слушал ваше выступление, там и резюме по то, что у вас было на вашем Одесском антикоррупционном форуме. Вы сейчас выступаете гораздо мягче. Я не понимаю. Вы сказали, что Кабмин возглавляет коррупцию. Сказали это бездоказательно, ясно, четко недвусмысленно. Очень доказательно. Давайте я скажу потом. Очень доказательно. Очень доказательно, и буду еще больше доказывать, и буду до общественности. Господин президент, я, вас не боюсь что, что мне мягкое Да, бандит Мартыников ваш. Вы говорите, как в таких случаях? Нет, так говорите? Что значит? Дайте мне сказать. так со мной еще никто не разговаривает. Я с вами буду так разговаривать. А мне не надо как вы будете со мной разговаривать. Вы будете от свободы вам тогда. Арсен Ильич, я призываю вас к свежливости. Замолчать. В отличие от вас, у меня миллионов миллиардов нет где Я не для вас выступаю. Нет, я еще раз говорю. Мои свои миллиарды будут отвечать в другом месте. И у меня за мои миллиарды еще раз я их искал. Поищите, Пойщите, я... поищите я... хорошо. Я, Пойщите, я, хорошо. я. Поищите хорошо. Поищите Все, все. Я прийду все... к Михаил, Вито, окрой, Михаил. Рот закрой, руководителю Михаил. Что? Я прошу вас. О, Арсен Борисович, можно без мата? Да, был мат. И рождение, и старение, да. Я хочу закончить. Я прошу вас, по сути, пояснить. <говорит> когда мы говорим про целый ряд вещей, которые близко, конечно, приватизация. Конечно, полный в том числе и В том числе и для того, чтобы сейчас максимально вывести на белый и немедленно приватизировать здесь опасность. У, у меня вопрос. Вы своими действиями, господин Закашвили, препятствуете приоритизации я не собираюсь с вами сейчас ничего обсуждать после, после ваших разговоров. После ваших разговоров я буду с вами только спорить общественно. Я докажу, что вы вор лично. Я докажу, что действительно Камин возглавляет коррупцию. Я, я, никто, я никогда не позволю. У меня, в отличие от вас, денег нет, но зато у меня есть совесть и репутация. И я не собираюсь, чтобы какой-то Аваков, который проворовавшийся, который все знают, что работает на схемах сидит, разговаривал с таким тоном. Я решил, у меня больше не Я не согласен, не собираюсь. Да, вот. И, <соцентрический> да, вот. И, и, будешь сидеть? Я тебе тоже порадовал! Ты а Ты украинец, Свою страну дарю! Как есть из моей страны! Не Из моей страны? Я украинец! Да, да. Я, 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 я украинец! Нет! Нет! вот! А да. ты трепой артист! Кто? Артист, блядь! Циркаль, циркаль, такая! А подать? Не Не We